Хорошо. Хорошо, дорогие. Как говорится, мы продолжаем, продолжаем читать Слово Божье и, и, это последний. и заканчиваем также книгу Вайкра, это книга Левит, это последняя недельная глава. И мы ее сейчас разберем. И последняя, конечно, глава очень и очень и очень. И Господь, дай нам мудрость, дай нам понимание твоего слова, твоих уставов, законов, постановлений, чтобы мы действительно, чтобы на наших сердцах было прописано, написано слово твое, заповеди твои, и тогда ты будешь ходить в нас и среди нас, и тогда действительно твой мир и твой шалом, он будет обитать на нас и в наших общинах, и в наших семьях, и в наших жизнях. Аллилуйя. Аминь. Барухата бахарбану Микельхами, Эторату, Баруха Тадана, Благословен Господь Бог наш, Владыка Вселенной, бравший нас из среды народов и даровавший нам свою Тору. Благословен Господь, дающий Тору. Хорошо, давайте запишем эту последнюю недельную главу с книги Вайкра, да, как мы сказали, книга Левит. Хорошо. И называется она, как брат Богдан сказал, Беху Котай по уставам моим. И будет она читаться 26 глава 3 стих по 27, 34, 26, 3, 20, до конца. 20, 26, 3, 27, 34. Хорошо. До следующей книги, до четвертой же книги, да? до четвертой книги Маше. Бехукатай по уставам моим, да, Бог повелевает Израилю, чтобы его детки, его деточки, они жили согласно 613 заповедей, чтобы у них было это желание жить. Как брат Богдан интересно сказал, что дьявол, знаете, он должен знать нас. Проблема, если дьявол нас не знает. Он обязательно должен нас знать. Помните Ишоа, когда приходил, и бесы выходили, и говорили, мы знаем, то ты Сын Божий, не мучай нас. Бесы знали, бесы должны нас знать. Если я хожу в его заповедях, если я хожу по его уставам, по его заповедям, стараюсь жить, то, то не бесы нас должны мучить, а мы должны бесов мучить, понимаете? Все наоборот. Но, конечно, бесы будут искать, смотреть в нас слабые места, естественно, будут ходить как этот лев рыкающий и смотря, где твое слабое место, чтобы тебя укусить туда. Но мы должны, и поэтому мы должны бодрствовать. Ну, от нас должны бесы мучаться, а не нас они должны мучить. Понимаете, в чем дело? Все наоборот. И они должны нас знать. Обязательно должны знать. Я просто знаю, что в моей жизни было так, когда, ну вот, когда понимали, что я верующий, то те люди, которые неверующие, они уже со мной боялись как-то ну, нагрубить или как-то грубо со мной разговаривать. Это нормально, так должно быть. Горе, если этого не происходит. Поэтому что мы здесь видим? Мы видим здесь, как заповеди, насколько они актуальны. И когда я слышу с кафедры, когда говорят, что они не нужны, честно, меня это просто... Не, ладно, не буду. Когда вот какие-то проповедники, пастыря говорят, что Бог отменил, Бог это все убрал, все это упростил. Господи, я, я не могу понять. Или мы не знаем Бога, или не хотим знать, или, или нам выгодно знать то, что нам выгодно знать. Вот так, наверное. Я не знаю, как это дать этому объяснению. Абсолютно не могу понять. И знаете, тот, кто знает жизнь Израиля, историю Израиля, кто хорошо знает, слава богу, кто так поверхностно знает, кто более-менее, ну мы так скажем, ну знаем историю Израиля. И вот я сейчас возьму последние хотя бы тысячи лет, это времена Нового Завета, то то, что происходило в Израиле, вот здесь просто слово в слово написано то, что Израиль пострадал, то, что с ними было, здесь просто в слово, в слово все написано. Особенно тот, кто знает историю Израиля, начиная там с 11 века, это крестовые походы. Потом 15 век, это вообще страшное время было, потому что, к сожалению, я сейчас не хочу никого осуждать, не просто на этой земле проливалась еврейская кровь, где мы сейчас тут с вами тут живем, на реке Днепр. Если кто-то не знает. Я сейчас не для осуждения, ни для чего я просто констатирую факты, которые происходили с Израилем на протяжении последних хотя бы тысячу лет. Времена Нового Завета. И 20 век. Мы знаем хорошо, да? Что было в 20 веке с евреями. Это вообще свежо еще в памяти, особенно в евреи, еще жив, живы те люди, которые это пережили. Поэтому здесь все написано. Поэтому эти заповеди, которые, если мы будем нарушать, они очень актуальны. И вы знаете, недавно как-то я слышал одного ортодоксального еврея. Он очень любит евреев, он очень любит Израиль, он живет в Иерусалиме. Но он русскоязычный, он уже лет 30 лет назад уехал в Иерусалим, он там живет, и вот он давал оценку. Это его мнение. Ну, у каждого еврея свое мнение. Да, вот они расскажут, почему это происходило с евреями. И вот тут интересная мысль. И вы знаете, я не могу с ним не согласиться. Он что он говорит? Бог дал Израилю 613 заповедей для чего? Или еще сделал, когда ходил по земле три года, сделал 12 талмедим. Для чего этих учеников? Для чего все это делалось? Для того, чтобы 100, раз 613 заповедей, они распространялись по всему лицу земли. Потому что у иноплеменников у нас, у меня, у меня есть запрос на инструкцию для жизни. У меня всегда этот был запрос. И у наплеменников он есть у каждого. И когда этот запрос не удовлетворяется, вот а он так объясняет, этот ортодоксальный раввин. И когда нету этого запроса, когда нету, не распространяется Слово Божие, тогда народы будут нападать на Израиль. Потому что у них есть запрос на инструкцию для жизни вечной. То, что в Бог верил Израилю. И когда они взяли это Слово, огородились от всех, то, конечно... Бог будет допускать, что к вам будут стучаться ваши синагоги, или вламываться, или еще как-то. Потому что у иноплеменников у нас есть запрос на то, Он Это нормально, это так Богом задумано. И если Израиль не будет распространять слово, то будет то, что было в этой неделе на главе, почитайте дома внимательно. И я с ним где-то согласен. Потому что Бог говорит, Яков, раз, свои шатры, свои веревочки раздвигай, раздвигай, чтобы заходил туда и Афет, и местами и Хам, да? Все, чтобы туда заходили. А что, Хам, он что, не имеет права на спасение? Ну, конечно, имеет. Пусть он у него цвет кожи там, допустим, да, Ну и что? Но Бог умер за всех. Ишуа пролил свою кровь драгоценную за каждого из нас. И это очень важный момент. Чтобы Израиль понимал, что есть запрос у нас. И я сейчас с удовольствием включаю, слушаю лекции, слушаю проповеди раввинов. И конечно фильтрую. Естественно я сам погружаюсь в сторону. Естественно сам ее штурмую и разбираю каждое слово, каждую запятую. И я не соглашаюсь с многими моментами, да. Но, то, но, есть вещи, которые очень нужны. И у меня есть этот запрос. Запрос на ту мудрость, которая есть у них. Это нормально. И еще, когда уходил на небеса, помните, он для чего собрал эти свои 12, то уже потом 11 Талмедин, да? Что он, для чего он их вообще взрастил, собрал? чтобы шли и что, проповедовали что? Слово, то, которое Бог верил в из сердце, то, которое Он им дал. Это очень, очень, ну, Израиль, ну, вроде 70 тельцов на, приносили, да, на праздник суббот за каждый народ. Вроде бы, как бы все, но вот что-то что -то, что, -то, что -то было не так дальше, на протяжении этих веков, что-то пошло не так. И Израиль закрывался все больше и больше. Конечно, мы на племеннике тоже в этом сильно виноваты. Нет, чтобы как-то садиться за эти круглые столы, разговаривать с Израилем. И говорить, что нам тоже нужно это слово. Нам обязательно. Ну, виноватые на племени, и, конечно, они, они решили, они взяли, приватизировали еще, да? И зачем нам Израиль? Спаситель есть, Коин-Гадоль есть, Пересвященник все. И знаете, что получается, какая картина? Вместо того, чтобы мы прививаться к ветви природной маслине, мы наоборот, дикая маслина отделились и берем, вырываем, с природной веточки и, и пытаемся их привить своей дикой. Ну, абсурд такой получается, понимаете? Ну, понятно, о чем речь идет. И мы вырываем то, что сдакал, о, это хорошо. Мы прив... прививим ее к себе, к дикой маслине. И потом все это такой то вот такое происходит. Сейчас открываешь интернет, начинаешь считать ужас, что творится в церквях, все этой сдокой, куда идут эти финансы. Потому что прививает к дикой маслине. Вместо того, чтобы теперь дико отколоться от всего, как Авраам, отойти от родства, от семьи, от всего, и перевиться к природной. И, во-первых, ты увидишь надломленные не вместо а них, от среди них. И ты увидишь надломленные в ветви, как 12 колен Израиля. Ты это для того Бог прививает, чтобы ты мог перемотать эти веточки, которые надломились. И тогда этот союз он будет укрепляться, союз, завет. И Бог все равно, будете здесь считать, Он все равно, Он остался верен. Да, Я вас наказывал, да, Я вас разогнал по всему лицу земли. Вы жили в Галуте, вас убивали, насиловали, грабили. Мы это знаем из истории, это ужасно. То, что здесь написано, все это, к сожалению, с Израилем было. Они так же сами были принесены в жертву как еще в 53 главе Шияху, да? Там где-то говорится об Израиле, конечно, говорится об Ишуа, это понятно. Но Израиль тоже пострадал. И Израиль должен распространять был эти уставы. Тем помните, когда во времена царя Шлома, Соломона, да? сына Давида, когда царица Савская и не только, я думаю, царица Савская приходили с дарами, с подарками и слушали мудрость царя Шлома, да? Он делился с ними откровениями божественными, потому что Бог дал ему эту мудрость. И я думаю, там не только царица Савская приходила, там много других приходило царей и послов, которые учились у ног Соломона, можно сказать, да? Которые приходили на поклон и слушали эту мудрость, и назидались, и потом эту мудрость применяли, может, в своих народах. Вот то есть потому, почему они приходили? И они приходили, говорят, с огромными подарками. С очень с огромными. Потому что запрос у иноплеменников, у нас есть запрос на глаголы вечной жизни, которые находятся у Ишо, а Ишо передал своим Талмедимам. То есть кому евреям? У нас у всех есть этот запрос на глаголы вечной жизни. Конечно, обязательно. И Бог хочет, чтобы мы богатели, конечно в нем и с ним, и ходили в его заповедях, в его уставах, это, в его постановлениях. Это понятно. Ну, я не знаю. И Бог дал, и Бог дал эти законы, уставы постановления, и никто не имеет права их там отменить, нарушить, или говорить, что они не нужны. Если Иешуа или Шауль, Брит Хадаше в Новом Завете, он боролся не с не с вот этим он боролся, не с 613 божественными заповедями. Он боролся с законничеством. Где была заповедь на заповедь, правило на правило. Вот когда ты читаешь, вот с еврита правильно надо читать, где говорится о законничестве, о законах человеческих, а где Шауль или Ишо, говорит о законе Божьем. Вот надо четко это разделять. Котлеты от мух, да? А когда мы все смешали и думаем, и Шу отменил там, и Шауль там что-то подменял. Это просто или я даже не знаю, некорректный подход к Слову Божьему неправильный, или я не знаю, или опять же так выгодно, просто так выгодно, так выгодно, учить людей. И вы знаете, что еще интересно, когда, помните, Маше, Рабейну, Моисей посылал 12 соглядатаев для того, чтобы они пошли в землю, то они пошли и видели, что действительно земля очень шикарная. Они принесли плоды той земли, мы это все помним, да? И, но они отказались. Ну, по крайней мере, они поступили честно, эти 12. Ну, 12, 10 заглядотавят. Ну, Иисус Навин и Халев так не думали. Но, по крайней мере, те 10 честно сказали. И вот сейчас учат с кафедры, приходи к Богу, там молоко и мед. Да, действительно там молоко и мед. У Бога все есть в его руке. Все есть. И жена, и муж, и дома, и машины, все есть но не объясняют. А вот здесь Моисей говорит, идите и посмотрите, вот тут объяснил. И они даже видели эти машины, эти джо, ну, к примеру, все эти богатства изобилые, но они сказали, нет, мы лучше в Египет опять пойдем. Вот этого с кафедры не говорят. Говорят, только приходи, у тебя будет все в шоколаде, все будет песня. И люди бегут к алтарю, в своей жизни вроде бы якобы отдают, каются со слезами. Но это благословение на тарелочке с голубой каемочкой никто тебе не даст. Если ты не будешь жить жертвенной жизнью. Если ты не будешь ходить в заповеди Божьи. Ты их просто не получишь. Или может получишь на какое-то короткое время. Но как ты закончишь, я не знал. Лучше, как мне друг один сказал, лучше судьбой, судьбой в прятки не играть. Но он, ну, он, он не верующий. Говорит, ну да, с Богом лучше не, не, надо шутить. Поэтому, если Бог дал свои заповеди, неужели он их будет нарушать? Я вот ну, не могу этого понять. Знаете, это как вот семья там. Из, там вот муж, жена и четверо детей. Ну вот сразу про образ, пример такой, да. Вот они лет 10 работали муж с женой и заработали хороший шикарный дом. Взяли закон, того, той страны, вот все по закону дом, там отдаю там какой-то миллион долларов, ну так я грубо говорю, да? И живут там месяц, два, три, потом приходят, вы знаете, тут закончик поменялся. Мы дом у вас забираем, мы вас выгоняем на улицу с вашими детьми. Ну, вы скажете, что, как это так может быть? Неужели вы думаете, Бог вот это что-то отмен, ну, отменит? то, что он сказал. Я просто, просто пусть меня услышат служителя и пастыря, особенно и на племенников. Я могу это официально заявить, Бог ничего не отменит и никогда не отменит. И завет свой с Авраамом, с Исхаком и Яковом, он остался в силе. И в конце вы этой недели вы почитаете, да, я вас наказываю, но все равно я оставил, остался верен, потому что был всегда статус, которые были верны, входили в моих заповедях. Как еще что-то донести и рассказать, я не знаю. Что заповеди ни одно йота, ничего не отменено. Поэтому, если вы хотите, чтобы на вот это все на тарелочке с золотой каемочкой, то только через жертву. И еще он нам показал пример? жертвенной жизни. И он то же самое хочет, чтобы мы точно так же поступали. И брат Богдан задел интересную тему. Вначале он сказал, и я заканчиваю. Где же взять вот эту жажду? заповедь, да, чтобы входить в его заповедь. Чтобы заповеди для тебя были не тяжкие, чтобы заповеди были, чтобы ты понимал, осознал, насколько это важно для тебя, для твоей жизни, для общины, для семьи, для детей и так далее, и так далее. И мне, мы с пастором переписывались, он мне подкинул шикарную мысль насчет миноры семисвечи, который стоял в мешкане, потом в храме. Мы помним все из Писания, какое масло туда заливалось. Помним? Сверху масло, которое собирали маслины с самого верху, и их тихонечко выжимали, и вот это масло чистое заливали в минору, всем подсвечено. Чистое. А потом его уже дальше дожимали и могли использовать, пожарить картошечку и так далее и тому подобное. Мясо там, или что еще, салатом полить. Но вначале вот это первое отжатие, их срывали, во-первых, верхушек, их применяли вот это масло для минора. Семь э, подсвечников, так? И, и у нас семь отверстий. Два глаза, два уха, две ноздри и нос. Семь? Семь, так? И вот смотрите, вот здесь надо бодрствовать. Чтобы в тебя заходило вот это чистое масло и чтобы ты горел не чуждым огнем, а Божьим огнем, то ты повседневной своей жизни ты должен смотреть, что входит, что куда ты смотришь, что входит, что ты говоришь. Если ты правильно смотришь. Правильно и все делаешь, тогда масло это будет то чистое, и тогда ты будешь гореть этим божественным огнем. И тогда в тебе будет это желание исполнять заповеди. А если в тебя входит всякий мусор, то поверь, то ты будешь спать на служении. Тебе будет быстрее, бы он тут закончил, тебе будет неинтересно читать Библию. И, естественно, в заповедях ходить ты не будешь. Потому что у тебя горит огонь чуждый потому что масло ты залил, вроде бы оливковое, но не то, которое Бог повелевал. Вот хорошая мысль. И вот здесь надо прилагать усилия, чтобы масло в тебя входило сюда, сюда. Только то в уста, да? Только чистое. Но а если будет не то входить, что Бог хочет, конечно, у тебя желание жить святой и праведной жизни не будет. А это великое приобретение, когда у тебя есть желание. Когда твои желания совпадают с божественными желаниями. Это очень... Когда тебе хочется исполнять заповеди, когда тебе хочется этой святости. Вот это дорого стоит. Но когда у человека нет, когда он ходит, что-то смотрит, что-то слушает. Поверь, я могу тут распинаться. Пастор тут может... У тебя желание никогда не появится. А все это состоит очень из простых мелочей. Из простых мелочей. Где ты ходишь, что ты смотришь, что ты слушаешь. Очень просто. Из земных простых мелочей. Что, с кем ты там сплетничаешь или еще что-то. И все, и ты оскверняешь все, и там заповедей, ты вытесняешь все заповеди, может, которые были, вот что тебе было, ты и то потеряешь. Поэтому это труд, это процесс каждый день в обыденной нашей жизни, в наших мелочах. Я вообще, я, Бог мне сказал, что вы знаете то, что вы думаете, что-то э, такое, какие-то конференции. Это, это, это. Нет. Вот для меня важнее мелочи, которым, к сожалению, вы не придаете значения. Почему-то. А для меня это очень важно, Бог. Вот эти мелочи. Где ты пошел, кому пошел, что сказал, как подумал. Вот это очень важно, поверьте. И если когда ты будешь следить за собой, фильтровать себя, вот тогда и масло будет то хорошее. И тогда в желание ходить в его заповедях у тебя будет подниматься, и желание святости, оно будет возрастать в тебе. И тогда мне не надо заставлять кого-то ходить в его заповеди. Не надо такого человека заставлять. Надо учить и научить. Потому что Ишуа говорит, Хадыши, я подчеркиваю те места. Он ходил, кормил, исцелял. Он для чего это все делал? Он для чего вообще народ собирал? Для того, чтобы их учить. Как любить. Как ходить в его заповедях. Я не против исцеления. Но он это все делал для того, чтобы учить. И я много там подчеркиваю, смотрю, учил. Опять сел учить. учил, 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 учил везде учил. Это, это должно так быть. Если ты не находишься в стадии учи, ученичества, то горе мне и тебе. Обязательно. Это очень важно. И это все то, что мы учим, мы должны обязательно, естественно, применять в своей жизни. И тогда получается вот это желание жить святой правой, оно будет подниматься в тебе. Тебе не надо будет заставлять это очень важно Мне это... и здесь четко показана причина-следственная связь если будете так поступать и из чего Бог начинает если вы пойдете против меня против моих заповедей вернетесь от меня то первое что Бог говорит как будет наказывать Бог будет наказывать да вот говорит я буду наказан. первое для нас самое дорогое это что это здоровье Начинается со здоровья все. Почитайте. Чафлс, чехотка, горячка. Начинается с этого. Со здоровья. То, что для нас самое дорогое. То, что как бы, говорим, за деньги не купишь. Причина-следственная связь. Вот ты торгуешь на рынке, а весы у тебя неправильные. Или метр у тебя подгулявший. Да? Или разливаешь масло, а у тебя там недолив. Вот и все, вот пришла чехотка, горячка, причина-следственная связь. Находите вот эти связи. Знаешь, когда я слышу, что э, причина болезни практически любой это грех. Да, может быть, но лучше, опять же, не искушайте судьбу. Да нет, это я заболел, потому что там это не... Я так никогда не смотрю. Если у меня что-то, я сразу смотрю в сердце. Где-то что-то я за... пошел налево. Что-то я не туда. Что-то не то подумал здесь. Я сразу анализирую. А не просто там, да нет, я просто я там шапку не одел зимой. Так а даже шапку ты не одел зимой, это грех. Ты скуш... начал искушать Бога. Это тоже грех. А какой же это не? Это грех. Понимаете, если так глубже разобраться во всем, грех он во всем виноват. И как будет говорит, и грех он имеет свой запах. Вот мы заходим в больницу, да, и там свой неприятный, некошерный запах. Поэтому очень важно понимать, что причина следственная связь. Вот здесь указано четко. Почитайте, думаю, внимательно и увидите. Причина следственную связь. Очень все связано. То, о чем ты думаешь, мыслишь, кому-то ты чего-то желаешь. Не очень, допустим, доброго. Понимаешь? И все, и приходит в нашу жизнь то, что приходит. А потом мы удивляемся, почему. Поверьте, Бога никто врасплох не застанет своим вопросом, что я был супер такой, а ты меня вот так. Не один человек это, потому что все совершили и лишены, слава Богу, все мы достойны были смерти. Но благодаря Ешу мы можем здесь быть, стоять, дышать, служить и так далее, и так далее. Хорошо, поэтому давайте входить в Его заповеди, и тогда Бог будет и в моем, и в твоем сердце. А если Он будет в твоем, и в моем сердце, то Он будет и здесь, и посреди нас. А если его не будет ни у тебя, ни у меня в сердце, то и посреди нас его не будет. Понимаете? Поэтому мы должны в первую очередь пускать его И тогда он придет, и обитель будет с нами тут и петь, и прославлять, и веселиться, и хранить, и давать свой мир и шалом, и все, в чем мы нуждаемся. А мы во многом очень нуждаемся. в первую очередь это в нем, и в первую, и во вторую, и в третью, и в двадцатую. Только в нем. А